37. Извините. Ох, русский. Я в наушниках. Классический местный доктор. Ну, короче, сейчас инвентарь. Классический. Чё? Конечно. Такое. У меня есть. Назад. Начать игру. Я хочу на... ладно. Угу. Да. Извините, если что-то там говорится. Я не слышу этого. Ага. Ну да. Ну, конечно ж. Ага, это я с закатанными рукавами гуляю в футболке и в шортах. Не орел. Ну, конечно, это я в шортах и в футболке гуляю. Это желтый... Не, это будет желтый снег, он просто споткнулся в желтый снег. Да. Да. Никто. Понятно. Можешь тише быть? Да. Так, сейчас. Заперто. А где отмычка? Да тихо! Ты же мои наушники где спасают. Опять. Да тихо! Так, нужно накрыть. Все. Ага. Можете быть потише? Угу. Яшек. Что мне делать? Так, за веревку просто держу. Все нормально. Так уж. Ага, гениалка. А как мне разбить? Не, где-то тушителя. Молоток. Ну ок. Я знаю, что я сейчас сделаю. Я клетка. Ага. Молоток. Все, я в клетке. Ничего не поменялось, я в клетке. Ну, гад. Не. Все в порядке. Да все в порядке. Я бы... Да она упала сама. Блин. Она сама упала. Не. А как я мог сам вылезти из клетки, а? Я последний твой зуб выбью, блин.
гад. Боже, мне второй раз выдернуть. Ага. Так, что здесь у вас сейф? А что за ключ, блин? А, ты что вспомнил? Так, зачем мне? Пылка по металлу. Нет. Нет. Ну, нет, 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 нет. А, ты что вспомнил, да? И нет. А зачем мне пилка по металлу? А, изолента. Я не знаю, это реклама. Да. Ну. Так, а сейчас? А зачем? Подождите. Короче, все. Так, я ничего забыл. Да все. Ну все четко. Я ничего не сделал. Я ничего не сделал. Короче, я нашел. Включил. Чё, блин? Гад. Ты меня не достанешь. Ну, давай. Ага, негодинка. У тебя все в башке не так. Здесь все так. Да, это не я. Я тебя нашел. А даже тогда не смотрел, если чё. Ничего загадливый. Он же тогда даже не смотрел. Короче, я уже открыл дверь. Я знаю, что прикол есть такой. Он же не спалит. Рукоятка. Он же в одном винте держится, вычурил. Так. Да. Рукоять для чего? Я сейчас подумаю и к вам вернусь. Вот смотрите, это отсылка к другому части. Вот видите, там за окном я найду кирку и сломаю вот эту стенку. Короче, я что-то нашел. Ой, щит. Короче, пришел этот чел. Сейчас я нашел плоского губца. Нет. Болторез. Сейчас найду для него и вам покажу. Короче, вот первая часть сделана. Почему я не ставлю? Потому что я знаю, что потом будет. Вот все кислота слилась. Отвертка.
Сейчас покажу, когда будет закончено. Все, побег. Подождите, я открою. И побег. Нет, это еще не конец. Будет вторая часть. Ну ладно, сейчас будет вторая часть.